Все оказалось проще. Петли. Ну, у меня сейчас подушки еще сняты, они не поджимают ее из-за этого. А я уже и полку хотел снимать. Но на самом деле-то... На самом деле тут все скользкое. Я думал, что... То есть вот это все болтается все здесь. Я думал, где-то тут. Все эти уши. Ходуном ходит все это. Хлипкое корейское. Корыца. И уже и стяжками это позатягивал. Это тоже все болтается. Русские купят.